Всем привет! Продолжаю рассказывать о своих странных картинах и о тех странностях, которые окутаны вокруг этих картин. Очень старая картина 19-го года, одна из первых. Я назвал ее ⁇ Два взгляда из темноты ⁇ Это первая картина, которая заставила меня, ну не знаю, испытать какое-то потрясение, когда я ее нарисовал. Что-то что-то даже наподобие истерики. Я не очень всегда понимаю сразу, когда эти картины появляются. Потом-потом постепенно я начинаю, не знаю, привыкать к ним и понимать, откуда они взялись и что они хотят нести с собой. Картина почти что невидная. На таком сине-черном фоне такие силуэты двух лиц, два синих глаза, таких взгляда, как будто бы наши предки или кто-то глядят на нас откуда-то из темноты. Наверное, как-то так. Сделаю небольшую выдержку из своей книги. Вот это фотография самого старого нашего Клишина Тимофея Игнатовича Клишина. Дело в том, что Игнат Клишин умер тогда, когда фотографии еще не было. И вот э, Тимофей Клишин умер как раз в тот год, когда родился я. Какая-то связь, наверное, существует, потому что я многие черты характера э, свой, э, его вижу в себе. Прочитаю вам один маленький рассказик из письма Валентина Кравцова, э, внука. Тимофея Клишина, который жил с ним. Он у меня старше лет на 8, наверное. Вот. Но он всю жизнь прожил с дедом Тимофеем. Как-то раз э, дед Тимофей э, пожаловался о том, что у него ничего не получается с пенсией. Попросил э, меня, ну, имеется в виду Валентина, с сводить его в контору, где оформляли пенсии. С пенсии что-то ничего не получилось. Вышел он хмурый и всю дорогу тихо ругался. А через какое-то время э, дед собрал все необходимые справки и написал письмо властям. Марки у него не было, покупать было жалко, и он нарисовал ее на конверте. А меня попросил бросить в почтовый ящик. Мать вовремя перехватила нас и долго ругала деда, объясняя, что это подсудное дело. То же самое, как подделывать деньги. Дед ее послушался, но оправдался, что нарисовал хорошо, и никто бы не заметил. Я вдруг вспомнил, что я в возрасте, наверное, 9 или 10 лет нарисовал рубль. Мне попалась бумага, очень похожая на, на денежную бумагу, какой-то блокнот такой, Бумага такая, как почти что с водяными знаками. И я взял, расчертил и нарисовал рубль. Мне лень было рисовать с двух сторон, нарисовал только с одной стороны. И э, у нас на втором этаже жили две бабушки. И эта бабушка Лена мыла подъезд и каждый месяц собирала по рублю с каждой квартиры. И я пошел в шутки ради к ней и показал, что вот. Бабушка Лена, тебе рубль за мытье подъезда. Поначалу она увидела, что то там посмотрела, потом увидела, что на обратной стороне ничего нет. Все это мы, конечно, превратили в шутку. Но вот такая связь, как так может быть? Я просто удивляюсь. Ну ладно, что ж. Кому интересно, слушайте дальше мои рассказы, смотрите мои картины. Может, кому-то это что-то напомнит свое или даст возможность ответить на какие-то свои вопросы.